Пап, ты что, так же делал, что ли? Папа в свое время, знаешь... Короче, понял я все. Что ты понял? Вы меня в подсобке нашли. Какой подсобки? Да понял я все уже. Мам, можно эту книжку Сережке покажу? Покажи. Матери позвоню сначала. Алло, Лен, привет. Сейчас там к Сережке придет разрушитель легенд с книжкой. Ты там разводи, хорошо? Все, давай. Да. Совсем большой пацан-то у нас стал. Это, вторым. Без книжки-то справишься? А что у тебя там буквы?